С вами, как обычно, я, Кенза, и сегодня у нас необычная игра на обзоре, а игра под названием «Метель» от русских разработчиков. И я решил сыграть в нее. Если вы хотите, чтобы я прошел всю эту игру, то пишите в комментариях, если она вам понравится. Ну, давайте начнем. Сегодня я работаю. Мне пришлось возвращаться Давайте домой ночью. увеличу На громкость. улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Короче, понятно. История, как его похитили. Ладно, давайте начнем. Итак, мы очутились в клетке. Опа. Отмычка. Так, что нам надо сделать? Где замок? Как отсюда выбраться? Так, тут у меня уже вопросы. Странно как-то. Давайте осмотримся, где мы вообще в принципе. Странное какое-то местечко. Я понял. Так, выходим. Нужно выбираться отсюда. Так, давайте осмотримся, что в принципе себя представляет это место. Так, это какая-то комната, вот там на улице снег. Угу. Какая-то веревка. Опа. Веревка. Так, пожарный шкаф закрыт на ключ и опломбирован. Так, и что эта веревка нам дала? Так, ладно, давайте посмотрим еще что-нибудь. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Так, пароль. Это север, запад, восток, юг. Так, север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. Так, на всякий случай закроем. Север. Север, запад, восток, юг. Так, север, запад, восток, юг. Электронный замок. Так, провод ведет. Нету электричества. А электричество нам откуда взять? Фух, я уже... Так, электричества походу нету. Куда ведет этот провод? Он идет к клетке. Так, надо подумать, что нам в принципе... Подождите-ка, лампочка. Так, что у нас тут? 13 декабря 2013 года. Ночь. Что-то тут пока что ничего. Что-то ничего не понятно. Давайте подумаем еще. Так, нам нужно собрать кирку. Кирочку. Что это? 14 декабря 2013. Так, сейчас 14 декабря. Так. Может, есть что-нибудь? Подожди, 5. Я нашел цифру какую-то. Странно как-то. Так, я нашел несколько цифр, и из них можно собрать пароль. То есть 1,
Далее 4, 5 и 9. Но что с ними можно сделать? Скорее всего, их нужно будет применить вот сюда. Но что делать с этой штукой? Опа, я включил электричество. Так. Этот рычаг делает так, чтобы клетка загоралась. То есть, главный рубильник с электричеством. В принципе, очень интересно. Пока что надо подумать. Короче, ребята, тут кое-что нашел. Молоток. Для чего нужен молоток? Спросите у меня. А я не знаю. Есть она у меня... идейка. Можно им что-то сломать, да? Но что именно? Например, вот лампа, звонок. Что можно сломать молотком? Здесь можно взять рубильник. Или, может, тут есть что-нибудь? Или, может, надо сломать стекло? Сломать окно. Ведро, кстати. Ведро. Пока что странно. Кто-то куда... Подожди, а это что? Твою же мать. Так, прячемся. Вроде бы все на месте. Там закрыто. Убираем ключ из рук. Он не должен ничего увидеть. Ух. Ой-ой, чумной доктор. Так, погоди. Тут ничего нету. Что-то здесь не так. Что не так? Я все на месте. Эта веревка не могла упасть сама. Чего? Веревка? Ой. Как нас поймали? Черт, надо выбираться опять. Веревка. Так, теперь мы знаем. У нас есть ключ. Но для чего он? Подожди-ка. А ключ не может подойти к логично, что он для какой-то двери. Электронный замок. Заперто с другой стороны. А тогда для чего же может быть этот ключ? Непонятно. Пока что я не знаю. Нет электричества. Так, можно, в принципе, попытаться кое-что сделать. Использовать ключ. Сейчас, дайте-ка подумаю. Есть одна идейка, но она может вам не понравится. Итак, ребят, я тут кое-что заметила, странную штуку. И в ней очень много вещей. Итак, первое это скотч. Скотчем можно залатать вот эту дыру. Нет. Что можно сделать скотчем? Скотчем можно восстановить провод. Есть. Далее надо включить электричество и ввести пароль. Так, пароль 1, 4, 5, 9.
что за фигня? Почему у меня не входится? 1, 4, 5, 9. Странно. Так, теперь остается понять, какой пароль. Подождите. Ночь, день, минус 15. Так. Может, надо в другом порядке? Может, надо не 1, 4, 5, 9, а надо 9, 1. Я понял, в чем... Я, кажется, понял. Давайте вспомним подсказку, которую давали вот здесь. Север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. Предположим, что север у нас он вон там. То есть север, запад, восток, юг. Давайте я сейчас попытаюсь несколько паролей ввести. Если найду верный, то вам скажу. Я издал слишком громкие звуки. Ой, черт, пароль не сработал. И произошел какой-то звонок. Я вырубил электричество. Сейчас этот чумной доктор опять придет. Ну реально, игра такая. Так. Погоди-ка. Что-то здесь не так. В смысле? Кто включил полное управление? Я что, не выключил? Я же выключил. Что? Опять? Опять просыпаюсь. Вот. Замок запаем. Пилка по металлу. Отлично. Вот для чего она была нужна. Блин. Думаю, зараза. Давайте попытаемся еще раз. Включаем электроток. А теперь давайте приступим еще раз. Так, прошлый пароль не сработал. 1, 4, 9, 5. Давайте попробуем 1, 9, 4, 5. Твою же мать. Блин, выключаем. Нет. Быстро заползаем. Значит, север не там. Надо понять, где север. Если мы поймем, где север, то, возможно, мы справимся. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. В смысле? Фу, все. Все, отвалил. Можно покидать клетку. Так, давайте-ка подумаем. Итак, давайте теперь... Надо кое-что проверить. У меня показывает подсказка, что мне вон туда, там что-то сверху. Но мне надо подумать, где север. Если я догадаюсь, где север, то я смогу ввести пароль. Так, подождите. 14 декабря, суббота. Угу. Ветер северный. Ветер снегом. Так, снег с какой стороны? Подожди. Сейчас либо... Так, ветер северный, подождите, северный. Дует с севера. Опа, кажется, я понял. Первое это 5. Это значит север. Отлично. Мы знаем теперь, какая первая часть от пароля. Я, кажется, догадываюсь. Итак, ребята, я нашел пароль. Раз у нас 5, это первый, север. Далее у нас идет запад, как я помню. То есть он у нас слева. А слева у нас было что? Правильно, 4. Далее идет 9, а далее идет 1. Есть.
Управление помещениями. Так, дверь. Открыть. Лифт пока что не будем включать. И давайте пойдем сюда. Итак, у нас тут что-то сверху. Твою же мать. Закройся, закройся, закройся. Черт. Черт. Замок, замок, замок. Закрыть. Выключить. Ага, попался! Что? Почему не закрывалась? Ой, черт. Ребята, я дошел до нашего момента. И так, давайте осмотрим ванну. Так, тут у нас ничего нету, кроме кровавой лужи. Угу, значит, он тут кого-то... Опа, это что такое? Что это? Странная какая-то штука. Ну ладно, так, тут есть что-нибудь? Нет, тут нет. Так, рукоятка. Но от чего эта рукоятка? Так, закрываем ящики на всякий случай. Давайте проверим, от чего эта рукоятка. Рукоятка может быть от меча или, например, от чего-нибудь еще. Давайте-ка. Подожди-ка. Опа! Листик. Так, блин, веревку надо. Блин, веревку надо как-то спрятать. Подождите-ка. А не может ли быть рукоятка? Чего-нибудь? Рукоятка. Давайте-ка подумаем. Итак, ребята, я открыл ту штуку с вазой, которая в прошлый раз упала, и забрал тут отвертку. Сейчас он, конечно, увидит веревку, но все равно. На веревку все равно. Что-то здесь не... Да, он веревку сейчас увидит. Эта веревка не могла упасть сама. Давай, бей меня током. Но! Да вы издеваетесь. Итак, у меня все вещи на месте. Отлично. Отлично. Можем снова приступать к нашему дельцу. Пока что выключим. И надо понять, для чего отвертка. Отверточка. Па-па-па. Если там может... Точняк, я вспомнил. Так, включаем. Дверь открыть. Дверь открыта. И мы тут находим части кирки. О, отлично. Так, отлично. Болт. Раковина привинчена к стене болтом. Так, это тоже пилка по металлу. Так, теперь надо понять, для чего нужна рукоятка. Подождите, а вот это что? А, это как раз электрозамок, походу, да? Так, теперь у нас новая миссия. Понять, для чего нужна рукоятка, которую мы нашли. Кстати, тут какой-то рисуночек. Пока что я не понимаю. Короче, ребят, я нашел. Теперь нам надо
Так, теперь нам надо использовать гаечный ключ. Гаечный ключ, и у меня уже есть... Да. Итак, лом. Кислота. Тебе надо подвинуть обратно. Подождите-ка. А эта штука всегда тут была? Тут какая-то стена кирпичная. Мне кажется, это что-то значит. Давайте выйдем на всякий случай отсюда. Давайте посмотрим, что у нас еще есть. Мы вообще можем какой-то лифт призвать. Давайте-ка подумаем. Ребят, прикиньте, что нашел. Вот здесь я нашел часть кирки. А значит, теперь у нас есть кирочка. Отлично. И мы можем выполнить. Есть у меня один вариантик. Так, давайте подождем немножко. И пойдем посмотрим, что там. Надеюсь, я все на местах. А это еще что? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Все на месте, чувак. Видимо, показалось. Можем выходить. Тут ящик какой-то поставил. Опа, так. Болторез. Для чего он нам? Двери, конечно же, открываем. И давайте, опа, а вот он, лифт. Сначала нужно поднять лифт. Тут уже кто-то до меня бывал. Давайте быстренько сделаем это. Нет питания. Так. А если вот так, то будет питание? Да, давайте-ка подумаем. Надо подумать. Что-то мне это все кажется. Короче, парни, ребятки, меня схватили. Я попытался сбежать, но маньяк меня поймал. Блин. Да не бомбит у меня! Ты чё орёшь? А чё они говорят, что у меня бомбит, когда у меня не бомбит у меня? Ребят, пока я перепроходил, я нашел дверной засов. Как раз он нам пригодится в конце. Давай. Ну, а я продолжу доходить до этого момента. Так, ребята, я почти дошел до этого момента. Нам осталось лишь чуть-чуть. Итак, во-первых, делаем вот так. Далее подключаем питание. Сразу же. Дверь. Открываем. Далее.
Берем, смотрим унитаз. И рычаг есть. Все, отлично. Можно начинать план побега. Лифт включить. Далее. Нам надо дождаться, пока поднимется лифт, и вставить рычаг. Нажать на рычаг, и мы сбежали. Давай, быстрее. Я все равно заслон поставил, мы успеем. Давай, быстрее. Все отлично. Жим. Есть. Все, я уже. Где ты, черт возьми? Все. Мы сваливаем от тебя. Маньяк. Ха-ха. Мы смогли. Стоп, а куда мы, кстати, едем? Я только сейчас поняла, куда мы едем. Ну мы сбежали, но куда? Что это? Вода? О! Выход. Отлично. Мы прошли главу. Поздравляю, мы прошли первую главу Алана. Очень страшная игрушка, но очень прикольная и интересная. Я потратил на нее примерно час своей жизни, но это того стоит. Первая глава очень крутая. Если вы хотите, чтобы я прошел остальные главы, например, Эмили, а также Юджин и Адель, то, конечно же, пишите в комментариях. Кстати, интересный факт. Глава Юджин, это названо не просто так Юджин. Это в честь одного из ютуберов, которого я обожаю, Юджин. Так как он первый, кто начал снимать «Метель». Да и, в принципе, один из первых, самый первый. И в честь этого одного из персонажей решили назвать Юджин. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч. Всем пока-пока. Вау.